Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Кто у вас на пороге? Вернее, какой мужчина у вас на пороге? Загадайте, пожалуйста, на себя, загадайте, пожалуйста, свой срок и давайте посмотрим, что за мужчина, с чем идет. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Господи, тут мужчина с собакой. Смотрите, вот он, красавчик, и он с собакой. У кого-то в прямом смысле слова отыграется, что мужчина имеет собаку, либо, может быть, работает с собаками. Но у кого-то отыграется в сакральном смысле. Кто-то из ваших друзей приведет этого мужчину прямо к вам на порог, прямо к вам в жизнь. Ну и пару слов хочу сказать про вас. У вас идет какая-то реализация, причем не просто какая-то, неправильно сказала, это не какая-то, это успешная реализация. Здесь руна, которая говорит о максимальном успехе, о максимальном достижении. Вы как блеснете, блеснете так ярко, так незабываемо. Возможно, вы сейчас чем-то занимаетесь, и вы уже на пути к своему этому успеху. Ну а кто-то буквально не сегодня, а завтра начнет новое дело, новую, может быть, профессию осваивать, может быть, бизнес свой вести. Может быть, вы ТикТок вот начнете снимать буквально завтра и проснетесь послезавтра очень знаменитой и успешной. Вы все разные, у каждого отыграется по-своему. Но у вас над головой знак успеха, успешности, достижений и полной вашей реализации. Смотрите, вас будет, конечно, больше клонить к успеху, к реализации. Ну и плюс этот мужчина. Вы так и скажете: боже, как не вовремя ты появился. Ведь мне сейчас интереснее реализовать себя. Мне сейчас важнее добиться всего того, к чему я практически всю свою жизнь шла. Ну, такое, знаете, накладочка. Да, идет накладочка. И еще, девочки, если у вас какая-то черепаха плавает, но не тортила, нет, какая-то другая черепаха с лицом мужчины, очень медленный и неповоротливый мужчина. Возможно, с этим мужчиной вы очень долго были в отношениях, а может быть, вы очень долго подходили к отношениям, а может быть, он очень долго морочил вам голову, собирался там с мыслями, с решениями, силами. В общем, изрядно потрепал вам нервы. И смотрите, опять же, вы в своем успехе, новый интересный знакомый, и плюс эта черепаха наконец-таки подгребает к вашему берегу. То есть здесь тройная накладка у вас происходит. У вас голова закружится. Вы скажете: ну как же так? Как такое может со мной случиться? Если я буквально еще вчера была абсолютно свободна, была готова ко всему и сразу, и ничего интересного не происходило в моей жизни, грубо говоря, сидела, тосковала. И вот в момент, когда я в своей реализации добиваюсь успеха, у меня сразу два мужика. Два. Вот что мне делать? Как мне поступить? Вам тут явно понадобится совет, либо хотя бы просто кому-то высказать свое напряжение. А напряжение у вас точно будет. Так, мужчина, давайте посмотрим. С этой черепахой, я думаю, вам не интересно про нее будет. Этого мужчину вы точно знаете. Причем, я так понимаю, не первый год вы его знаете. Явно не первый месяц. Слишком долгий, слишком нудный и слишком долго собирается. В принципе, вообще не ваш типаж. Я не знаю, что вы в нем нашли, но вы женщина рисковая, вы женщина дерзкая. Вы понимаете, вы ненавидите ждать. Вы привыкли брать от жизни все и сразу. Да, все и сразу. Полумеры вообще не про вас. А мужчина этот, он черепаха, он по жизни черепаха.
Он во всем будет такой медленный. Девочки, и даже в постели он тоже будет такой очень медленный и нудный. Вот, поэтому, ну, конечно, дело ваше, решать вам, выбирать вам. Но мне кажется, что вообще не ваш вариант. Давайте с новеньким разберемся. С этим мужчиной, знаете, с ним так интересно, с ним так время быстро летит. Но у вас тут разговор, у вас все начнется со знакомства и разговора. Это будет новое знакомство. Этого мужчину вы, возможно, видели когда-то, но не были знакомы. Здесь вот явно вы познакомитесь, либо благодаря тому, что у него есть собака, либо благодаря какому-то общему другу, который вас, ну вот, сведет и познакомит. Вы, кстати, друг другу сразу очень сильно понравитесь. Очень сильно понравитесь. И прям почувствуете, что тянет, меня к нему тянет. Кстати, еще одно противоречие. Скорее всего, вы не его типаж, а он не ваш типаж. Ну, допустим, вы любите темненьких, мужчина будет светлый. Либо вы, наоборот, любите светленьких, а мужчина прям совсем такой черныш, да, смугленький будет. И вы еще так будете думать, ну ничего себе, что это меня потянуло не в ту степь. Этот мужчина, он умеет заинтриговать. И вы такая, прям поплывете, поплывете, будет интересно, будут впечатления. Он такой обходительный, он такой няшечка. Мужчина невероятно, невероятно открытый. И вот он знает, как произвести хорошее впечатление. Вам будет казаться, что вы маленькая девочка, которая сидит перед матерым фокусником, который умеет и увлечь, и заинтересовать, и впечатлить. А он такой, знаете, там с одного кармана цветочек, с другого кролика, шапку снял, там голубочка сидит. В общем, очень интересно. Вот. Может быть, он действительно талантливый, ну, допустим, менталист, да, может быть. Это я так, к примеру, сказала. Может быть, он артист, может быть, он, может, и фокусник, да, кстати, почему и нет, это тоже профессия. Но вообще, мне кажется, что он человек многих талантов, очень многих. Внешне он очень легкий, такой, знаете, порхает, да, с темы на тему, но внутри у него невероятный багаж знаний. Внутри у него вот такая прочная материя, которая даже железобетону даст фору. Человек сам себя сделал, сам себя собрал просто вот по кусочечкам. Да? Он впитывал в себя информацию, он обучался, он ни от чего не отстранялся, прошел, там, не знаю, Крым-Рым, медные трубы. Возможно, в жизни что-то очень ужасное пережил. Но все, что с ним произошло, либо все, к чему он прикасался, он все это впитал, вобрал и использовал во благо себе. Уникальный человек. Мне он очень-очень нравится. Если честно, я вам даже немножечко по-доброму завидую. Потому что таких людей, ну, пойди сыщи. Да, их очень мало в нашем мире. Очень мало. Да, представьте, такое огромное количество людей, да, население, там, миллиарды людей. И вот такие, они уникумы. Их очень-очень мало. Значит, девочки, произведет на вас впечатление, вы о нем думать станете, вы его вспоминать все время будете. И плюс я вижу, что у вас общение, скорее всего, такое переписочное идет, да, и там смс-ки, может быть, какие-то социальные сети. Мало личных встреч, больше общения через интернет, через телефон. Ну, возможно, на это есть причины, вы все разные. Понятно, что люди там даже в принципе могут жить друг от друга далеко, либо разные графики работы. Может быть, мужчина там в командировку уедет, ну, либо вы поедете, кто знает. Здесь вот у каждой по-своему отыграется. Но впечатление он на вас произведет. Что ему понравится в вас? У вас ему очень понравится, что вы невероятно серьезная. Вы обладательница просто прекрасного, миловидного лица. Какая-то уникальная красота у вас есть. Но при этом глаза у вас, в них целый мир. Нет, не мир, галактика у вас в глазах. Здесь мужчину просто порвет. Он таких мудрых, умных и серьезных женщин давно не встречал. Да, вот это сочетание красоты и мудрости, интеллекта, вы все это в себе имеете. Прям очень вами живо заинтересуется, но он хитренький. Он будет с вами немножечко как играть, да, чтобы тебя не выдать, не скомпрометировать, чтобы вы не поняли, что он уже прям готов отдаться вам тут целиком и сразу. Будет немножечко так вилять. Но интересно, у вас очень интересный разговор с этим мужчиной. Вот, вы можете обсудить с ним все на свете.
начиная, не знаю, там вопросами политики и заканчивая там глобальным потеплением, а может быть даже какими-то ценами на какую-то продукцию. В общем, обо всем поговорить, время пролетит очень быстро, впечатление будет просто шикарное. Так, провожать он вас будет, скорее всего. Когда он будет вас провожать, не знаю, пешком пойдете, либо он вас будет подвозить, возможно, он вас очень сильно удивит каким-то своим, не знаю, поступком, действием. И вы такая: ох, ничего себе, все, сразу однозначно плюс, тебе медальку. Ах, девочки, зачем он идет? Идет он для того, чтобы вас отвлечь, развлечь, и для того, чтобы скрасить вашу жизнь. Если вас будут знакомить, да, вот друзья, либо какой-то из ваших друзей решил вас свести, познакомить, но этому другу нужно памятник поставить, потому что реально человек вот прям почувствовал, что вы друг другу подходите, да, и вас вот так вот парой увидел. Человек явно обладает какими-то способностями, и поверьте, эти способности, они незаурядные. Если знакомство случайное, то здесь без воли высших сил точно не обошлось. Есть высшие силы, да, высшие силы вас друг к другу вот подвели и столкнули. Мужчине вы даны как ответ на его просьбы, мольбы, да, о настоящей женщине, не только красивой, но и умной, да, для семьи, для брака, для серьезных отношений. Да, душевную подругу он искал. Не просто женщину там, для интима, либо для, ну, грубо говоря, там, домашних каких-то моментов. Он искал подругу сердца. И вот ему вас дают. А что касается вас, мои хорошие девочки, то, скорее всего, ваше убеждение, да, что нормальных мужчин нет, что их всех разобрали, что все мужчины, они там только об одном думают, либо только одним занимаются, что мужчинам верить нельзя, каждый может обидеть, каждый, ну, грубо говоря, там, не мужик, а мужлан, да. Скорее всего, вы либо об этом недавно говорили, либо вы об этом думаете. Да, это ваше такое внутреннее убеждение, сформированное на вашей практике, да, на вашем жизненном опыте. И вот вам высшие силы показывают. Говорю, смотри, вот, есть нормальные мужики, просто ты их раньше не видела. Посмотри какой, посмотри. Ну, мужчина идет именно для отношений, для хороших таких теплых душевных отношений. Сразу отношения у вас не сложатся. У вас тут знак и работы, и успеха, и еще и противного вашего характера. Вы меня простите, но вы иногда бываете еще той упрямицей. Все это нужно будет сначала как-то разрулить, преодолеть, а потом уже выстраивать линию ваших отношений. Надо отдать должное: мужчина терпеливый, мужчина умеет ждать. Ну, а вы, девушки, там сами разбираетесь, да, решайте свои насущные проблемы, а потом, как говорится, от большего к меньшему переходите. Потому что вижу, вот вы даже смотрите в сторону, где ваша реализация идет. Да, быть стабильной и независимой для вас, похоже, важнее, чем иметь любовь, любимого рядом. Да, это законно, да, вы имеете право. Очень часто так бывает, что люди влюбляются, девушка там такая думает: ах, все, у меня мужчина, он будет меня там любить, содержать, холить и лелеять. Проходит несколько периодов времени, назовем это так, и мужчина вдруг раз и сдувается. Оказывается, что не принц он вовсе, а мирская жаба. Вот. И вы одна сидите с детьми и думаете, вот что делать, да, чем детей кормить. Это отвратительные вещи, которые, ну, давайте так, положа руку на сердце, очень часто в жизни встречаются. И, конечно, если женщина самостоятельна и независима, это ее страховка. Это ее страховка от всяких таких противных жаб, которые выдают себя за принцев. Так, еще вижу у вас веточку. Веточка, кстати, пальмовая. Эта веточка говорит о каком-то примирении, да? Пальмовая ветвь. С кем-то помириться, с кем-то договориться, пойти на примирение. С кем-то вы будете мириться. На пороге у вас появится тот, с кем вы поссорились, поругались, не обязательно мужчина. Это может быть и женщина, и даже кто-то из родственников. Здесь явно будет заключен мир. Мир и в сердце, и в душе, и между двумя людьми. На этом у меня все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.